Я хочу сказать, что прошло не так много времени после заключения договора о сотрудничестве с общественной организацией ⁇ Философия сердца ⁇ У нас уже 23 числа состоится выпуск слушателей факультета компьютерной грамотности. Когда мы заключали договор, мы просто заключили договор о сотрудничестве. Мы думали, что это будет монотонная, спокойная, может быть даже не тяжелая, обыкновенная работа. Она оказалась настолько живой и перспективной. Первые слушатели у нас уже написали свои проекты. 23 числа они будут их защищать и получат сертификаты. Но за это время, пока учились наши первые студенты, у нас, у нас оказалось очень много желающих, которые хотят освоить компьютеры. Наши мощности не позволяют нам такое количество людей научить, поэтому мы заключаем договор 23 числа с областной библиотекой Тимирязева. Они пошли нам навстречу. Но я хочу сказать вот что. Когда мы заключали договор, мы планировали компьютерную грамотность. Пока и все. Но сейчас, за время этой работы, мы поняли, сколько людей хотят учиться. И не только компьютерной грамотности. Хотят учиться многому. Хотят познавать мир. За время сотрудничества мы открыли три факультета. Мы открыли факультет духовного развития. Мы открыли факультет искусствоведения, и мы открываем факультет с 23 числа английского языка. Я хочу сказать, что когда мы заключали договор, мы думали о перспективах, но что они будут настолько стремительные, честное слово, мы не знали. Я очень рада, что мы познакомились с такой общественной организацией, рада, что они нас... Подтолкнули к работе. Работа в Терцентре, скажу честно, стала очень живой. Ну, я вот вам говорю: не для того, чтобы сказать на камеру, я вот вам не жизнь. туда смотрю, а да. на вас да. смотрю. И я, например, рада, что я с ними познакомилась. Если честно, когда мы с ними познакомились, я думаю, Боже мой, опять нагрузка на мою шею. А сейчас я думаю, Боже, я сама начала с ними вместе тоже развиваться. Я. Слово Божье с удовольствием тоже буду изучать. Я с удовольствием буду плести те корзины, я их буду уметь плести, я научу своих внуков. Я с ними вместе, может быть, даже и буду учить английский язык. Да, мы учились в школе, мы все учились понемногу чему-нибудь и как-нибудь. А на пенсии учить английский язык, поверьте, это я считаю, что его учишь с новыми силами, с новым желанием. И с новыми успехами. Это казалось казалось, казалось бы, за ерунду смотреть спокойно там в этот компьютер и познавать эти клавиши, а в итоге наша работа, видите, вылилась все-таки. Честное слово, толчок был обалденный. Я рада, что мы с ними познакомились. Если будет еще какие-то новации, с удовольствием пойдем. Кстати, стали развиваться. Нам уже дают один кабинет, второй кабинет, третий кабинет. Обещают, что сделают ремонт и отдадут нам полностью весь третий этаж.